здравствуйте еще раз. Низкий вам поклон. Естественно, потеряла бумажку со всем расписанием. Потому что это надо придерживаться расписания, потому что это кошмар, когда я его не придерживаюсь. Потому что я никогда его не придерживаюсь. Надо хоть как-то, для начала. Все, следующая песня. Петровская, я все понимаю. Алена всегда смущается, ей неприятно. Ей приятно, но она всегда смущается. Она мне каждый раз перед концертом говорит, не надо людям рассказывать. Но уж и здесь я точно расскажу. Потому что, Алена Петровская, я очень люблю песни, народные песни любых национальностей. Эта девочка, но она знает больше меня в 100 раз, если не в 1000. Да. Она меня очень удивила. Я знаю, в перерыве надо будет попросить, я это сделаю. Нет, я это сделаю, потому что мы еще год сюда не приедем. Ты что? Она на каких языках только не пела и что только не делала. Тут мы ехали в автобусе, она вообще тихонько, минус 22, и печка не топилась. И тут она так одиноко вдруг затянула песню. Я с ней работаю 3,5 года. Причем она затянула на иврите. Вы не представляете, какой у меня был шок, потому что она молчала всю дорогу. Я говорю, это что? Она говорит, это моя дипломная работа на 2-м курсе. Я говорю, ты молчала? Ладно, сегодня что-нибудь придумаем. Так вот, ее любовь сподвигла меня на какую вещь? К творчеству, к народному. Так как она, народные песни я петь не умею, и слава Богу, я умею делать другое. Но у меня есть такое выражение, как задушила жаба. Но она хорошая, она такая белая. И я от белой зависти к народному творчеству, я решила сочинить свою народную песню со своими словами и со своей музыкой. И вот будет добро, чтобы, собственно говоря, из этого вышло. То есть все равно спасибо изначально, спасибо это Петровской. Поэтому песня всем вам, и Алене Петровской посвящается. Песня называется «Калина». Уида загорелась лобару калина, ой, заболела сердце у молодца, то ли не доспал на заре некий юный, то ли не досталась ему девка, то ли не досталась. А девка да не знала, что дома не сухнет, высоко лето пела и волга, а потом не подумала, она замуж вышла, загубила девка себя с молоду, загубила. Он не был на дому, я пошла по солдаты. На чужую сторону догадываться святей. И только я видела, свет я был заплакать. Ой, заболела.